Років, пояснює публікації демограф Олександр Гладун. На початку 2022 року, за даними Державної служби статистики в Україні, було орієнтовно мільйон 600 тисяч хлопців 18 25 років, натомість чоловіків від 40 до 60 років приблизно 5,5 мільйонів. Отже, тенденції, бачите, були різні впродовж нашої. Читая новости, как умилительно, лидеры России и Китая подписали документы по вопросам от экономики до охраны природы. Особенно впечатляет охрана природы. Когда Путин и его армия более 800 дней уничтожают в Украине все, что зеленеет и шевелится, где уже зайцы с ампутациями и дятлы с контузиями, так Путин охраняет природу, что от нее остается только пыль и ямы 10 метров в глубину и в ширину. Зато США природу охраняет России, не дает, не дай бог, Украина что-нибудь уничтожит там. Не дай бог, заводы по изготовлению ракет уничтожит Украина. Не дай бог, где-нибудь что-то взорвется.